Друзья, всем привет. 6 часов утра. Что не спится. Думаю, пойду пройдусь. Поглядим, что здесь у нас за ночь. Да нифига. Как было, так и есть. Маша. Ого. Да. Ночь вроде как тихо. Ну, как тихо. Ну, примерно вот так. Это считается, что тихо. Люся. Люся, ты что, дежурила здесь? Да, Люсинда. Да. О, черепаха. А, так вы все здесь? Не было никого видно. Все здесь. Раз, два, три, четыре, пять. Ой. Да. Вон плавает окунек. Видно, если присмотреться. Бу-бу. Будильник. 6 утра. Бум-бум-бум. Ну шо вы, зверьё моё. Зверьё моё. А ты шо нюхаешь? Вчера рыбки поели. Ну так. С небольшой охотой. О, гляньте, как отображается небо в воде. Класс. Вот это небо. В этой воде. В общем, сравнительно тихо. Вчера сосед был тут с удочкой. Поймал вот такую рыбку. Нету хода. Рыба, она чумная, жарко. То жарко, то погода. Смотрите, видите, какие тучи. Нет устойчивой погоды. Поэтому она не клюет. Ну что вы, животинки. Что, вкусная водичка, да? Как их много. Пошли. Разморозил рыбу из морозилки. Чищенную уже. Сейчас буду резать и кормить. Собакин. В общем, как вот говорится, так и живем. Кто-то спрашивал, говорит, что ты все время налево, а справа здесь что? Вот здесь справа. Заброшенный участок. Никого там нету, никто там не живет. Я сегодня вот эти отдельные бухи-бахи. В общем, было бы идеально. Ну, ночь вроде так. Так себе. Как обычно. Так, минуточку. Что это вот здесь? Ох, класс. После дождя. Сладкая, сочная. Я вышел позавтракать. Класс. Дорога далеко. А, чистая здесь. Ну, хватит. Ходят такие. Так, ну, друзья. День грядущий нам доходит, готовит, не знаю. Будем отслеживать ситуацию. Вижу. Надеюсь. Надеюсь. Все надеются. Такого архиважного
ничего не будет. Может, еще удастся виноградика поесть. Шо, это ж твои коты. Походочка, как море лодочка. Иди сюда. Кися. На полу не спит, им надо залезть куда-нибудь. То ли на табуретку, но не сюда, шутит, на башке. Дрался с кем-то. На кого-то залезть, на кого-то возможность. Или на табуретку. Или на мультиварку. Ух, вот это будет красиво, когда поспеет. Да. Ну, надеюсь, дождусь. Мыся. Дождемся, когда поспеет. Да. Котейки. Пуня, а что тебя плющит? Не выспался? Да. Пуня. Пуня, пуняша. Ладно, друзья, остаемся на связи. Всем добра. Всем хорошего воскресенья. Дождик пошел. Всего пока.